Маки мне, короче, пиво админку предлагал. И у меня как раз аккаунт полетел, короче, я забыл пароль и до сих пор решил, чтобы мне этот, блядь, дали, короче. Ну, дали возможность на новый пароль, короче. Я, в принципе, не против. Потом вышел из аккаунта, чтобы обновить его. А там у меня, блядь, был еще один пароль, город, короче. Дополнительно, я забыл вот про него пароль, на самом деле. Вот. И пришлось, короче, взять службу, короче, чтобы они мне, блядь, это... дали возможность на новый пароль, блядь. Ну и я пока что, блядь, создал новый аккаунт. As a tool combined with a little bit of water. Говоря, я уже передумал. Ну еще даже после того, как он мне предложил, я через дня на самом деле еще сюда не хочу. Отработаю, пока что матки, блядь, и все такое поизучаю. Ну, слушайте, у вас-то побольше. На то, ну, нет, это понятное дело, но бывает, я заметил, бывают такие ситуации, да, где нужно, блядь, тоже маску менять. Вот. Тоже, ну, короче, я ленивый, нахуй, какой пиздец, да. Помнишь, я тебе просил мне бинды, короче, скинуть, блядь, на этот, на бронежилет, короче, блядь, на гранаты, помнишь, да? Я, наверное, бинды, короче, как бы, блядь, решилки за бинды. Я так и играл, короче, блядь, пока что писал постоянно. Так без бинда вообще нереально играть. Да я знаю, да, ну, бля, я говорю, я ленивый, пиздец. Потом как-нибудь чуть больше. Тем более, блядь, с серваком какая-то хуйня происходит, блядь, непонятно. Мне не нравится, блядь. Поехал на два, хочу покатать. Да. Ну что-то ты поздновато, блядь, подключился.
уже давно все сказали, что он говно, блядь, только сейчас. Не, я Фурмал, я с первого дня знаю, что это говно. Don't give up, boy. Don't give up, boy. Ты никогда не перестал, мне не удивлен. Чё это? Как дела-то? Чем там занимаешься-то? Драчу. Понятно. Нормально. Нормально. Сначала драчу, потом всё.